Что, если все разгадки сериала извне были у нас перед глазами с самой первой серии, а мы просто не замечали очевидного? Недавно создатели шоу наконец приоткрыли завесу тайны, раскрыли несколько важных деталей и прямо рассказали, чего в финале точно не будет, а какие теории зрителей, наоборот, оказались гораздо ближе к истине. В этом ролике мы подробно обсудим все важнейшие детали, а также чем, вероятно, закончится пятый и заключительный сезон. Чтобы понять, чем, скорее всего, закончится сериал, давайте вернемся в самую первую серию первого сезона. Тем более, сами создатели не раз говорили, что многие ответы были спрятаны у нас перед глазами с самого начала. И есть одна деталь, которую, как мне кажется, большинство зрителей тогда просто не заметили. Вспомните сцену в «Доме на колесах». Джули рассказывает Итану сказку про куклу по имени Норман. По сюжету сказки на него нападают монстры, и Итан искренне переживает, что Норман погиб. Тогда Табита пытается его успокоить и говорит: монстров не существует, а если монстров нет, значит Норман все еще жив. На первый взгляд, это обычный разговор матери с ребенком, но если пересмотреть эту сцену после 4 сезонов, она начинает восприниматься совсем иначе. Джули говорит, что Нормана должны спасти тайные феи из озера слез, но когти монстров зашли слишком глубоко. Монстры в извне убивают людей именно когтями, разрывая им грудную клетку. Это их характерный почерк. Получается, сказка Джули удивительным образом описывает то, что мы будем видеть на протяжении всех последующих сезонов. Но тогда возникает вопрос, кто такой Норман? Мне кажется, Норман — это не конкретный персонаж, а символ. Символ всех невинных жертв, оказавшихся в ловушке города. Можно сказать, что в этой сказке Норман — это любой человек, попавший под действие древнего проклятия. Его уже ранили монстры, но его все еще можно спасти. Но в то же время спасают его загадочные феи. На протяжении всего сериала нам ни разу и показывают никаких фей. Более того, создатели практически не возвращаются к этой фразе. Но если посмотреть на старый европейский фольклор, то окажется, что феи — это вовсе не милые существа с крыльями, которых мы привыкли видеть в детских сказках. В древних легендах они часто выступают как духи, связанные с границей между миром живых и миром мертвых. Они способны вести людей, охранять священные места и снимать древние проклятия. И именно поэтому феи символизируют детей Анкуи. По сути, это единственные сущности во всем городе, которые никогда не пытаются причинить вред главным героям. Наоборот, они снова и снова выводят Табиту и Джейда к одним и тем же местам. В отличие от монстров, голема или человека в желтом, они не манипулируют страхами и не жаждут крови. Наоборот, их поведение идеально копирует поведение духов-проводников из легенд. Они снова и снова выходят на связь с Табетой и Джейдом, настойчиво наводя их на ключевые разгадки. Они показывают им символы, заставляют искать башни, спускаться в пещеры и в конечном итоге приводят их к выкапыванию костей. Но остается еще одна загадка – озеро слез. Это место создатели упоминают уже не впервые, однако до сих пор нам его так и не показали. И мне кажется, это не случайность. Если дети Анкуи действительно являются ключом к разрушению проклятия, то озеро слез, вероятнее всего, и есть место, где когда-то был совершен первоначальный ритуал. Место, где были принесены в жертву дети и где родилось все проклятие Фромвеля. И тогда сказка из первой серии неожиданно превращается в точную метафору финала сериала. Чтобы спасти Нормана, его нужно отнести к озеру слез, где его исцелят феи. Если перевести это на язык самого сериала, получается очень интересная картина. Джейду и Табите предстоит найти озеро слез и принести туда останки детей Анкуи. Если именно эти дети стали основой древней сделки, то возвращение их останков вместо первоначального жертвоприношения способно разрушить сам ритуал, а вместе с ним исчезнет и магия, поддерживающая бессмертие монстров. Но здесь появляется главное «но». Если пронести ритуал неправильно, все вернется на круги своя. Именно об этом предупреждает София. Из ее короткого, но и невероятно важного диалога с мальчиком в белом становится очевидно: текущая группа выживших далеко не первая, кто подошел так близко к разгадке. В каждом прошлом цикле были свои Табеты и Джейды. Люди находили символы, спускались в пещеры, искали пути спасения и оказывались буквально в одном шаге от того, чтобы разорвать проклятие. Но каждый раз они совершали одну и ту же роковую ошибку. Все дело в том, что город не просто заманивает людей в ловушку, он изучает их,
их страхи, слабости и самые сокровенные желания. Кстати, сами создатели сериала не раз признавались, что вдохновлялись творчеством Стивена Кинга, и это чувствуется буквально во всем. Здесь легко увидеть отголоски таких произведений, как «Оно» и «Под куполом», где целый город оказывается пленником таинственной силы, которая словно знает о своих жертвах абсолютно все и искушает их. В «Извне» действует тот же принцип. Монстры не охотятся ради питания, они знают имена жителей, помнят их прошлое, понимают их страхи и используют это против них. Они манипулируют, заставляют людей сомневаться, подталкивают их на ошибки и постепенно ломают их психологически. Но в то же время природа самих монстров неизвестна, как и детей Анкуи. Мы практически ничего не знаем ни об их происхождении, ни о том, сохранили ли они собственную личность. И именно здесь события 4-го сезона заставили меня полностью пересмотреть свою прежнюю теорию. Раньше я предполагал, что монстры добровольно заключили сделку с человеком в желтом ради бессмертия, но история Фатимы буквально разрушает эту гипотезу. Ведь Фатима не искала бессмертия и тем более не пыталась становиться ночным кошмаром. Все произошло против ее воли. Город забрал ее ребенка, причем мы до сих пор не понимаем, как вообще могла возникнуть эта беременность. Затем кровь человека в желтом запустила необратимый процесс превращения. Фатима стала частью ритуала, к которому никто не готовил и на который она никогда бы добровольно не согласилась. Возможно, монстры когда-то были обычными людьми, которых город использовал для своего ритуала. Со временем их тела изменились, а личности оказались полностью стерты. Именно поэтому они выглядят скорее как пустые оболочки, ведомые неизвестной силой. Тем более во 2-м сезоне нам показали, что внутри монстры абсолютно мертвы, а их тела полностью высохшие, как у мумии. И это очень характерно для кинговской отсылки, где монстры полностью ведомые силой, которая забрала их сознание и личность. Но в то же время Фатима отличается от остальных монстров. Если историю остальных существ мы не знаем, то превращение Фатимы происходит буквально у нас на глазах. Она проходит сразу через 2 этапа. Сначала необъяснимая беременность улыбакой, явно нечеловеческого происхождения. Затем контакт с кровью человека в желтом, после которого процесс становится необратимым. И что самое важное, даже после превращения Фатима не теряет себя окончательно. Она сохраняет память, эмоции и способность принимать собственные решения. Это принципиально отличает ее от остальных монстров, которые больше напоминают пустые оболочки, действующие как единый организм. Именно поэтому я склоняюсь к тому, что Фатима является связующим звеном между монстрами, их проводником. И вспомните женщину в кимоно. На протяжении всего сериала она ведет себя совсем не так, как остальные сущности. Она появляется отдельно от ночных монстров, знает гораздо больше остальных и словно наблюдает за происходящим со стороны. Складывается ощущение, что она занимает более высокое положение в иерархии города, как и человек в желтом и мальчик в белом. Поэтому складывается ощущение, что Фатима — это будущая женщина в кимоно. А поскольку в сериале нам показывают, что время в этом месте работает совершенно иначе, герои видят события прошлого и будущего, сталкиваются с временными петлями и получают информацию задолго до того, как она становится реальностью, то нельзя исключить, что Фатима со временем окажется в прошлом и сыграет важнейшую роль в сюжете. И если посмотреть на жителей городка, становится очевидно, что каждый из них играет в этой истории свою роль. Причем роли эти далеко не случайны. Одни становятся лишь пешками, как Сара и Эльджин, которые постоянно слышат голоса, видят видения и становятся практически полностью управляемыми. А другие, наоборот, постепенно открывают в себе необычные способности. Табита и Джейд начинают вспоминать фрагменты своих прошлых жизней. Джули получает возможность перемещаться сквозь время. И в финале 4-го сезона и вовсе намекает, что Итан способен воздействовать на предметы силой мысли, хотя сам пока еще не понимает, как управлять этим даром. Лично я вижу во всем этом прямую отсылку к шахматной партии. Город — это огромная шахматная доска, где каждая фигура может двигаться только по своим правилам. Сара и Эльджин больше похожи на пешек, ими легко пожертвовать ради достижения цели. А вот Табита, Джейд, Джули и, возможно, Итан уже гораздо более ценные фигуры, от которых в конечном счете может зависеть исход всей партии. И управляют этим 2 главных гроссмейстера — мальчик в белом и человек в желтом. Один словно пытается подтолкнуть героев к разгадке и разорвать цикл, другой любой ценой сохранить правила игры. И пока жители города думают, что принимают собственные решения, вполне возможно, что каждый их шаг уже давно просчитан кем-то на несколько ходов вперед. Если все мои предположения верны, то становится понятно, почему каждый из героев получил собственную роль в этой истории. Они не нужны сами по себе, они дополняют друг друга.
И только когда все эти части сложатся вместе, героям удастся сделать то, чего не смогли все предыдущие поколения. Не просто победить монстров, а разорвать сам цикл, который снова и снова приводит новых людей в этот город. Конечно, это всего лишь теория, но если внимательно посмотреть на события всех 4 сезонов, складывается ощущение, что создатели с самого начала расставляли эти подсказки, а мы просто не замечали, как отдельные детали постепенно складывались в одну большую картину. И если это действительно так, то финал извне может оказаться гораздо проще, чем кажется. Все ответы все это время были у нас перед глазами. Нужно было лишь правильно собрать этот пазл. На этом я заканчиваю свой рассказ. Пишите свои теории и идеи. Если ролик понравился, поставьте лайк и подпишитесь. Это сильно помогает каналу. Спасибо за просмотр и до встречи в новых видео.